Паук, мне нельзя здесь оставаться. Я слышал, что в той стране, где много снега, людям в слоновых шубах безопасно. Мы будем скучать. Я обязательно вернусь, как только сезон охоты закончится. Что там ждет меня в этой снежной стране? Почти все беженцы приезжают, не зная ничего про условия жизни на новом месте. В нашей стране к каждой шубе положена справка. Особенно к вашей. Она слишком необычная. Справка. И также ничего не зная про законы в другой стране. А какая у тебя необычная шуба? Она настоящая? Да, у меня вот и справка есть. Но это же моя справка про мою шубу. Была твоя, стала моя. Теперь я любую поддельную шубу за настоящую выдам. Не зная, кому можно доверять, а кому нет, они часто становятся жертвами махинаций с документами. Отойди от дяди! Какой он странный! Может, у него плохи? Понаехали всякие! Откуда ты такой? И шуба-то, небось, не настоящая! И по-нашему не говорит. Из-за необычной внешности они могут подвергаться преследованию со стороны местного населения. Эй, пойдем вот сюда! Если твоя справка куда-то делась, тебе там помогут! Справка выдана. Кому? Слону в странной шубе. Откуда? Из той страны. Шубу считать настоящей? Ее можно носить в этой стране один год. Существуют организации, помогающие беженцам сделать или восстановить документы. В вашей справке не сказано, что в вашей шубе вы можете у нас работать. Нужна другая справка. Что же мне делать? Эй, привет. Ведь ты же слон. Мы все здесь из той страны и живем все вместе. Сколько знакомых шуб. В тесноте, да не в обиде. Беженцы часто помогают друг другу и держатся вместе. Милая родина, я так по тебе скучаю. Солнце, пески, пальмы. Эй! Что ты тут делаешь? Своей шубой? Ты остальных граждан пугаешь. Фу, какая некрасивая шуба. И хобот у тебя дурацкий. Вот я тебе когтями уши-то попорчу. Ой, не надо. Ну вот, зачем было драться? Шуба-то свалилась. Ой, а это ты так без шубы выглядишь? Ага. Шуба же, она только сверху. По ней видно, что я из той страны. У нас там у всех очень разные и красивые. Но и греет еще. А можно примерить? Да, держи. А ты попробуй, надень мою. Удобная, как и моя. Изнутри никакой разницы. Такая же теплая, как и моя. Шубе! Получай! Ой, да как они так могут? Это же всего лишь шуба! Снимай скорее! Я-то уже привык к такой реакции. Какая разница, какую шубу носить? Мы же под ними одинаковые. Не хочу больше ее надевать вообще. Снег пошел. Одевайся скорее, а то замерзнешь. А еще шуба у тебя просто красивая. У тебя тоже. Но купюшон я больше надевать не буду. У нас у всех похожие лица. И я не хочу прятать свое. У нас такие красивые и разные шубы. Но это не значит, что одна лучше или важнее другой.
Совсем без шубы холодно, да и голым ходить не стоит. А как ты носишь свою шубу? В таком виде ты можешь здесь остаться и работать. А шубу я отдам тебе потом. Наверное, в той стране сезон охоты закончился. Работай быстрее, а то замерзнешь без шубы. Завтра еще одна партия шуб придет. Шуба же, она только сверху. По ней видно, что я из той страны. У нас там у всех очень разные и красивые. Ну и греет еще. А можно примерить? Да, держи. А ты попробуй, надень мою. Удобная, как и моя. Изнутри никакой разницы. Такая же теплая, как и моя. Я придумал кое-что. Мы должны произвести фурор. Справка не нужна для этого. Открытие года. Победитель конкурса модельеров с коллекцией «Экзотика». В новом сезоне модно-удачное сочетание южного изобилия форм и цвета и северной практичности.